Привет всем! Пытаюсь снять такой обзор на вот такой циркулярочки станка такого. В общем, промышленного. Глянем, что тут написано. Уссурийский станкостроительный завод. Модель. 6 или cbc c6 2 ухл 4 номер made in USSA. на английском все написано то есть эта штука же могла идти на экспорт что она и делала сделан качественно отлично мне нравится это конечный выключатель вверху Вот он, который отключен. Потому что здесь стоит, вот сюда вставляется защита. Это заземление, которое мне отключено. Вот сюда вставляется защита. Не она так поворачивается, но сейчас ее нету. этой защиты. Поворачивается. Напилку. В общем. Выброс пилки. Вытяжка сюда может крепиться. Высос стружки, опилок. В общем, такая линейка подвижная. Подвижная линейка. Вот она крепится. Такой рукоятью закрепляется. Сверху стоит делительная линейка. Вот, ставим 9 сантиметров все значит здесь от пилки до этой линейки от пилки до линейки будет девяточка все очень четко работает выключатель сейчас покажу что здесь раньше она была значит постоянка постоянный ток потому что насколько я понимаю, в электричестве не разбираюсь, но диодный мост я вижу, вот диоды, четыре штуки, вот трансформатор, дальше какая-то теплушка, дальше еще какой-то трансформатор или похожее, ну здесь понятно реле выключатель этот, релюга электромагнитная или как то называется, опять тепловое защитное, это однозначно, это не знаю, оно отключено, реле второе. Вот это вот. Это подключено, это отключено. Планка распределения проводов. Значит, вот схема. Видно, не видно, не знаю. Схема. Схема на дверце сделана. Но в данный момент вот этот диодный мост, все это постоянка, все это отключено, потому что двигатель уже перемотанный. И людям, которым я давал сделать так, как оно должно быть, они говорят, мы первый раз видим такой двигатель. Он длинный и тонкий, как узкий, тонкий. По диаметру он маленький, но длинный. Двигатель 4 киловатта и 3000, 3000 оборотов. Все закрывается, это плотно на резиночке. Вот оно видно. Сейчас у меня такой ключ, я сейчас покажу. Как оно закрывается. -ка сюда ключ. Добавляю рукой неудобно. Вот. Проворачивается и все. Все очень плотно закрыто. Дальше. Что это за винт? Это ага. винт. Крепление. Здесь видно, не видно. Внутри. Поднятие двигателя. Крепление двигателя. То есть мы можем поднять саму пилку. Вот такой есть штурвал, такое колесо. Мы можем смело поднимать пилку. Сейчас она поднята, вот мы можем опустить ее вниз, и таким же образом поднять ее вверх. Что можно вообще вытворять на этой пилке чудеса. Сейчас радио. Как фрезер может работать, то есть даже если прямыми всеми делать шипами, так без обратных фрез этой пилкой можно вытворять чудеса. Да. Покажу. Еще. Вот такой я сделал. Как бы каретку. Это каретка. Ездит можно торцевать изделие. Сейчас включим, покажу. Вот включается она.